Типичная поза тазоводов. Хотели шестерку, вот вам она. Привет, друзья! Просили Ладу? Вот вам Лада. ВАЗ-2106 сегодня на нашем обзоре. Начинаем. Моя шестерочка прет под соточку, накатом с горочки дымим форточку. Приятно манит теплый свет приборки, а мы заводим наш шарик с горки. Моя шестерочка прет под соточку, накатом с горочки дымим форточку. Приятно манит теплый свет приборки, а мы заводим наш шарик с горки. Владелец эту машину купил за 30 тысяч рублей. Ну, он как бы себя и не обманул. В принципе, она столько и стоит. Ну, давайте сейчас посмотрим двигатель. У нас дождливая погода и невозможно толком снять. Так, двигатель здесь стоит троечный. Откапиталил его владелец. Едет. Что еще можно сказать? Он едет. Все хорошо. Жидкостя все в уровне, антифриз тоже в уровне. Ну, как всегда в «Жигулях», водичка. Что тут у него еще? Тормозуха. Наверное, теряет много тормозухи. Что ж поделаешь. Главное. Главное. Да, это самая нужная штука, да, обязательно. Без нее вы не поедете. Вообще. Желтые спортивные, бронепровода. Да. Да. Пойдут. Конечно. Да, отлично. Все. Посмотрим багажник. Только быстро, ребята, ветер. Вообще ужас. Невозможно. Так, багажник. Ну, как всегда, по-пацански. Сабвуфер и больше ничего лишнего. Картошку, да. Можно поставить ящик пиваса. Можно прям поставить ящик пиваса прям спокойно. И еще сюда друзей можно закинуть. Ну, которые по будут крайней сидеть и мере, музыку слушать. По крайней мере, я сюда помещаюсь. Ну и нормально. Что, не закроюсь, да? Нет. Ребята, вы могли бы меня отвезти. Конечно. Вон будешь музыку слушать. Да, прикинь, она еще забацает. Классно, слушай. Мне нравится. Ой, старый я стал для этого. Так, ребят, давайте быстро. Фонари, перейдем. как всегда, в тонере. Это специально. Так, давайте сразу перейдем к салону. Салон. Ну что тут сказать, тоже по-пацански. Чехлы. Дрифт-руль с выносом стоит. Сзади. Что тут можно сказать сзади? Спать можно, да, подушечки. Владелец специально покупал, чтобы с девочками позажигать. Почему бы и нет? Хорошее авто. Мне нравится. Так, ну что, поехали. Ну а соответственно, как у нормального пацана, стартер тут не работает. Но при этом все равно это хорошая машина. Все, хорошо. Что он там? Снимай его, снимай. Что такое? Любители вы. Ну давай! О! Все, залез. Так. Ну что скажу. Машина, как всегда, едет. Ничего нового вам тут особо я ничего не расскажу. Ничего вообще. Едет спокойно, гладко, ровно. Для городской езды автомобиля, опять же. Четырехстопка, 1.3 двигатель. Что еще надо? Да ничего. По дешману хороший, в принципе, И вариант. расход, самое главное, здесь маленький, Большой. по сути. Конечно. Печка есть. Да, только громко работает, конечно, очень громко. Да. Чуть-чуть подубавим, чтобы нас слышно было. Владелец поставил себе тут магнитофон. Который я ему и подарил.
Руль спортивный, дрифтовый стоит. Че еще? Китайский, конечно, наверное. А, не, он не китайский. Как мне сказали. Ручные стеклоподъемники, как для суровых мужиков. Знаешь, для дрифта пацанам молодым вообще пойдет. Именно для зимнего дрифта. Особенно Задний если, привод. да, если редуктор заварить. Задний привод. Пацаны с БК оценивают постоянно жиги. Машина сама по себе веселая. У владельца много о ней воспоминаний. Осталось только пружины Вася подпилить. И все Да. пойдет. Бэпан прям по полной. Не, на самом деле, ребят, для спокойной езды автомобиль. Молодые выбирают, потому что это более доступный вариант. Запчасти можно, вон, пошел, скрутил где-нибудь с какой-нибудь разборки или с металлоприемки. Да на металлоприемке у нас вон продают эти запчасти. Да. За 100 рублей можно любую купить. За бутылку водки полжиги можно купить. Да. Взял, разобрал, вон там стоят по гаражам везде полно их. И пол машины, и машины целые, и брошенные, и каких только их нет. То есть запчастями проблем на них нет. Конечно, везде в доступности. То есть, если вы любите еще покопаться в автомобиле, то бишь ремонтировать постоянно, то это ваш вариант. Если вы реально любитель поковыряться в говне. Если ты любишь машины, разбирать в них, в гаражах сидеть до утра, ставь лойс, подписка тоже. Ты постоянно вот подписка. От подписки растет пиписка. Ой, еще сейчас дворник может упасть. Это вообще будет шикарно. Тормози, дай теперь я. Да? Да. Ну давай сейчас. А, блин, нет, там этот. Давай, Да. трактор, не хочу я с ним. Кстати, подвеска, что могу сказать, вообще в автомобиле прям четкая. Прям мягенькая такая, прям едет, почки сглатывает, в отбой не бьет, потому что она еще, наверное, новая. Опять у нас этот дворник слетел, мать его. Поставили бескаркасники, короче, и постоянно слетают. Видать, переходник не подходит. Ну, это ничего, все исправимо, изолентой. Если у тебя не выходит починить с помощью изоленты, значит, ты использовал очень мало изоленты. Так, ну-ка, оп, почистили, уже хорошо. Печка, оп, шумная, но окна все равно потеют. Вот что ты и не сделай. Да вот я и не знаю, почему так у него. Но это ладно, не суть дела. Бардачок. Оба. Что там у владельца? Документы. Полотенчика специально, чтобы протирать ее. Хозяин, видать, далеко ездит просто. Вот у него и полотенце, и подушечки. Нет, может это просто то, что печка хреново дует. Ну, может быть, чтобы вытирать, да. Там. А подушки для чего? Телефончик отработанный, естественно. Ну, это по-пацански. Конечно. Обязательно. Вилки. И песни Пятников, наверное. Да не, я тебе говорю, он, наверное, очень много ездит в дальнобой. Вот и получается так. Тут тоже есть. Мужик. Так он еще и маньяк. Наверное. Точно. Любитель быть в стиле. Точно нет. Ребят, шутки в сторону. В принципе, автомобиль реально едет. И вот едем мы сейчас 62 тысячи оборотов, да? И она просто спокойно едет. В принципе, если тапочку немного дать, ну, на 4-й скорости, не переключаясь, например, вот 80 едет. То есть для обгона это самое то. То есть потихоньку или просто переходим на пониженную передачу и спокойно обгоняем. Как бы мы ездили на этой машине в Воронеж, и она нас особо не подвела. Были, конечно, моменты. То есть из-за плохих, некачественных запчастей. Обязательно смотрите, где покупаете запчасти. Не покупайте на обычных рынках, потому что там полный развод. Это легче говоря. Покупайте именно в специализированных магазинах.
магазинах, где именно базовские запчасти. Тогда у вас они прослужат дольше. Но и не факт, то, что будет новые запчасти работать идеально. Да. Либо вообще работать. Это точно. Потому Бывает, что- возьмешь, да, новое, оно толков никаких. Оно и не работает. Да. Много таких случаев. И приходилось возвращать. У нас сейчас опять дворник выпадет. Ё-моё, мне уже страшно, честно, включать. Как мы ездим, братан? Не знаю, надо изоленту. Зато все, давай шестерку, шестерку. Это ж хорошо. Шестерка. Ладно, блин. Чё, ребят, вот честно, вот лично мое мнение, все, у меня бомбануло. Машина уже старая. Что от нее ожидать такого хорошего, комфортной езды? Ребят, не ожидайте. То, что это старая русская машина, она придумывалась просто вот 80-х да, 80-х годов 70-х, да. или 70-х. И Копейки. при кризисе использовалось все, что попадется под руку в этом автомобиле. Машина простая, как лом. Да, ремонтируется она на коленке. Просто вот под выпивку с друзьями ремонтировать вот так. А чтобы наслаждаться именно ездить, ребят, ну не скажу, что это прям наслаждение. Мне, честно, неудобно. Прям неудобно. Шумки нету, стеклоподъемники. Да, ручные. вся шумная. Как бы, знаешь, даже глушитель сейчас, если новый поставить, да, все равно будет шум в машине. Не будет она ехать, потому что это 80-х годов машина. Она просто для езды, знаешь, вот именно только вот от точки А до точки Б. Так, дворник, поправишь? Давай. Вот сейчас он. Нет. О, зачистил хоть. Не упал. Просто реально, пусть на меня владелец не обижается, но машина, по моему, это только мое мнение, просто днище. Это на мое мнение. Тебе как? Автомобиль. Боком понавалить для бедного студента с друзьями в гаражах посидеть. Попонтоваться. Да. Знаешь, вот за десятку, да, вот там за 20-ку купить и убивать чисто, да, я и не спорю. То есть, когда у тебя денег нету, а рулить-то хочется, и вот приходится покупать людям. И я понимаю, а вот это кризис в стране. И реально ты не купишь сейчас вот за малые деньги что-то хорошее. И вот приходится нам ездить на таком. Приходится его как-то дорабатывать, тюнинговать, да. Вот здесь вот обшивку менять, да, вот в кожу. Все. Это просто вот чисто для понтов. Хотя, знаешь, вот меня удивляют те люди, которые вкладываются вот в такой автомобиль. Вот зачем в него вкладываться? Потому что реально, ну куда еще такой автомобиль? В дальняк, вот я тебе говорю, мы ехали в дальняк. Это кошмар. То одно вывалится, то другое. И не поймешь, то ли это камешки реально у тебя, или болты сыпятся. Ну, машина 80-х годов, ребят. То есть в тюнинг вкладывать в этот. Да вы купите лучше автомобиль новый, ребят, нежели чем вы будете вкладывать в него. Потому что оно не будет стоить того. Она даже вот продавать этот автомобиль, вы не дороже 30-ки его продадите. Не дороже. Это 86-й год. Жигули вечная тачка. А вы Купил, говорите, хрен избавишься. а вот академик говорит, 35 тысяч, блин, за лифан. 2008 год, да вы что, рехнулись, ребят? Нету такого, нету. И не будет никогда. Не верьте вы в эти сказки. Вот что ваш автомобиль на 35 тысяч. Вот они, ваши деньги. Вот, все. Что вы еще хотите? Комфорт какой-то за 35? Да хрен вам. Не будет такого. Ребят, это, конечно, все лично мое мнение. Не буду никому навязывать. Но выбирайте сами. Если вы хотите комфортно ездить, тогда вам придется заплатить больше денег. Если хотите просто ездить, то тогда покупайте такую машину и не жалуйтесь. А так, ребята, как всегда, не нарушаем правила дорожного движения, ездим аккуратно, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайк. Пока!
съемка, конечно, получилась такая недолгая. Где-то, может, опять у нас получилось не совсем гладко. Ну, честно скажу, мы сейчас больше ковыряемся, чем снимаем. Так что, извиняйте. Да еще погода реально, ну, вообще не располагает. Так ты что, нашел там? И, короче, ребята, у нас все-таки, твою мать, сломалась эта чертовая машина. И теперь мы идем на автобус. А что еще поделаешь? Такая жизнь мазовода. Или как это? Тазовода, да. Офигенно просто. Живем и радуемся. Идем на остановочку. Да. Объясни, в чем причина. Проблема-то в чем, собственно, ребят, получилось? Вот так теперь, короче, это жизнь тазовода. Идем пешком. Что же нам еще делать? На На автобус, остановочку. да. И так поймите, это будет всегда. А проблема-то в чем случилась? Выдавила прокладку картера. Неизвестно почему мы не наваливали ничего. Да, спокойно ехали. Ее просто выдавили. Хозяин сам даже не понимает, что это. Теперь мы потратили 1300 рублей на масло, масляный фильтр. Масляный фильтр. И что-то еще. Тосол. Тосол купили. Обязательно, да, тосол. Потратили литр хорошего масла, который стоит 500 рублей. Вообще ништяк. Ну ладно, ребят, еще раз пока. Подписывайтесь на наш канал, не покупайте такие машины.